Виленье– пятый по величине город Словении. Эта страна богата водными ресурсами, поэтому в любом населенном пункте можно найти реку или водоем. Здесь таких три. Озеро Виленье известно как одно из самых больших и глубоких в Словении. Оно расположено между двумя другими– Шкали и Дружмирье. Все три озера образовались в результате добычи полезных ископаемых. Жизнь здесь бурлит во время купального сезона. Виленский пляж 5 лет подряд признается лучшим из природных в стране. Зимой же можно спокойно прогуляться вокруг озера и наблюдать за лебедями, которые часто собираются в окрестностях. Видели таких вживую?